J'aimerais corriger ce que vous venez de dire, parce que en ce moment c'est le printemps, mais... Вы знаете, я бесконечно счастлива в вашей стране и чувствую себя как у себя дома. En fait, je rentre chez moi. Moi, je pense que le métier d'ambassadeur... Я считаю, что профессия посла одинаково сложна для мужчин и женщин. Je dirais même, je pense que c'est encore plus difficile pour un homme. Parfois, on pense que la force... Я бы сказала, что для мужчин она еще более сложная. Мне кажется, что сила проявляется в возможности быть твердым и терпеливым. Я думаю, что я обладаю этими двумя качествами. Puis j'ajouterais que moi, je ne suis pas en compétition ici avec mes collègues masculins. En fait, я не соревнуюсь с моими коллегами мужского пола, но на самом деле в дипломатическом кругу мы поддерживаем прекрасные отношения. И то, что мне предложили быть председателем дипломатического клуба, это высокая оценка моих способностей. Vous savez, moi, vous l'avez mentionné, j'ai beaucoup vécu en Asie. Я долго жила в Азии, в особенности в Китае и в Индии. Я увидела, что не только в этих, но и в других странах Азии женщины занимают очень важные посты. И в прошлом женщины даже занимали политические посты первого ранга. Я имею в виду Индиру Ганди. Occupé, même il y a plusieurs années de cela, des postes politiques de première importance, et je pense à Indira Gandhi. Alors, c'est vrai. Это правда, что в зависимости от уровня развития общества меняется отношение к женщине, и ее роль на политической арене становится заметнее. Le positionnement des femmes à un niveau... На первый взгляд складывается ощущение, что западные женщины стоят на линию выше, чем восточные, но на самом деле это только на первый взгляд. Et c'est vrai que, en apparence, les femmes de l'Ouest... Я верю искренне, что женщины в любом обществе имеют очень большое влияние во всех сферах жизни. Я часто повторяю, что женщины продвигают мир. Moi, je dis souvent que ce sont les femmes qui portent le monde. Toi, en première ligne. Я думаю, что нам, женщинам, необходимо убедить мужчин в важности нашей роли. И именно по этой причине я часто говорю моим дочерям: не переставайте бороться. Продолжайте бороться за то, чтобы ваши права соблюдались. Moi, je pense que, bien sûr, les femmes sont des mères. Я думаю, что женщины — это матери, то есть они имеют очень важную социальную роль. Но никогда не стоит забывать, что за этой социальной ролью стоит политическая. Le rôle politique de la femme. Et quand j'emploie le mot politique, c'est au sens du rôle dans la cité. Если завтра мы, женщины, примем решение не иметь детей и не воспитывать их, то что станет с нашим миром? Éduquer nos enfants, que deviendrait le monde? On l'entend souvent, on l'entend très souvent cette phrase. Мне кажется, что она верна. Когда мы видим успешного мужчину, во Франции говорят: ищите женщину. Я не знаю, сыграла ли я важную роль в карьере моего мужа, который тоже является послом, как и я, но я одно знаю точно, что мой муж меня поддержал в выборе моей карьеры. Qui est également ambassadeur, comme moi. Ce que je sais, moi, c'est que mon mari m'a beaucoup aidée. D'abord, moi j'ai un très grand respect pour les artistes. Я с большим уважением отношусь к деятелям искусства. Думаю, что во всех странах мира они часто работают в сложных условиях. Если мы можем, мы должны их поддерживать. Я также считаю, что нельзя жить без искусства, потому что в конечном счете искусство помогает нам переносить трудности жизни. Нам всем необходимо мечтать, и деятели искусства нас заставляют мечтать. О художниках прекрасно написал Шарль Бодлер в своей поэме «Альбатрос». Альбатрос — это и есть деятель искусства. Возможность поддерживать артиста, войти в его мир — это огромная привилегия и счастье. У меня в Таджикистане есть эта возможность. Это делал скульптор, который живет в Душанбе. Его произведения очень трогательные, потому что они редкие и удивительно красивые. Parce que ce qu'il fait, je trouve que c'est très rare et très beau. Donc il y a deux jeunes artistes que j'aime beaucoup. Но я вам сначала хочу показать произведения двух молодых таджикских художников. Это две молодые девушки, которые делают очень красивые произведения. Одну зовут Сабрина, а вторую Инжило. Это начинающие художницы, но я их нахожу очень талантливыми. Je lui ai acheté deux très belles sculptures que j'aime infiniment. Alors,
Bien sûr que Конечно, по моему мнению, Таджикистан – это перспективное туристическое направление. У вас очень красивая privilégié, à природа. mon avis. Et je dirais que ce qui manque aujourd'hui au Tadjikistan, Мне кажется, Таджикистану не хватает популярности. Таджикистану необходимо заявить о себе громко. peu de gens connaissent vraiment le Tadjikistan. Et je suis à la fois très heureuse Я et одновременно très очень fière счастлива и горда от того, что в ноябре текущего года в одном из самых красивых музеев Парижа мы проведем великолепную выставку, посвященную Таджикистану. Вы даже не представляете, какое огромное количество туристов может привлечь эта археологическая выставка. В течение 3 va месяцев leur apporter un nombre incroyable de touristes. Parce que pendant 3 mois, в центре Парижа, в Большом музее, будет вывеска с надписью «Таджикистан – страна золотых рек». pays au fleuve d'or, et pendant 3 mois, vous allez avoir des Français. Вы знаете, Францию каждый год посещают 90 миллионов туристов. И музей Гиме, в котором будет проводиться выставка, посвященная Таджикистану, посещают до 30 миллионов посетителей ежегодно. Я искренне надеюсь, что эта выставка будет иметь большой успех и привлечет иностранных туристов в вашу страну. Я очень горда тем, что участвую в этом. Mais bien sûr, la gastronomie. Каждая страна имеет свою гастрономию, и здесь, в Таджикистане, можно попробовать абсолютно удивительные блюда. Bishot Bomaza. Et pas plus tard que dimanche soir, В воскресенье вечером ко мне пришли друзья, я им приготовила дамламу. Но я ее готовлю по-французски, добавляя обязательно таджикские знаменитые лимоны. Я очень люблю это блюдо. Мне нравится готовить также макароны, спагетти болонезе, но в особенности я люблю готовить шоколадный мусс. Секрет вкусного шоколадного мусса заключается в качестве шоколада и в количестве яиц. Как-нибудь я вас научу, как его готовить. très dur à faire.